хочу поздравить всех своих самых-самых-самых-самых любимых людей, которые сейчас находятся в Украине, к сожалению. В общем, начнем. Итак, моя самая-самая-самая-самая-самая любимая в мире Анечка. Я очень сильно тебя люблю. Невероятно сильно по тебе скучаю, правда. Ты мне очень сильно важна и очень сильно мне нужна. Спасибо тебе, родная, за то, что ты есть у меня. Я очень безумно благодарен за это время, которое ты проводишь со мной, за то, что ты меня поддерживаешь, за то, что ты всегда-всегда-всегда любишь меня, ждешь меня. Это дает мне силы. Спасибо тебе. Я люблю тебя. Мои любимые чуваки. Шпилька, Влад, Женя. Я вас очень-очень сильно люблю. Просто невероятно сильно люблю, правда? Я очень сильно по вам соскучился. Евген, я желаю тебе набрать твою группу по Вогу. Желаю тебе творческого роста, счастья, здоровья и всего самого-самого найкращого. Шпика, я желаю тебе, чтобы ты никогда не теряла веру в себя, чтобы ты всегда тренила. Потому что я знаю, что ты очень сильный танцор, ты очень хороший друг. И мне действительно очень приятно, что есть такой друг, как ты. Влад, ну тебе, гаденыш, я тебе желаю, чтобы ты съездил на Funky Styles и показал там нашу полтавскую флейву. Можно так сказать. Чтобы ты показал, как мы умеем бить пап, и что мы этим очень сильно горим. Я знаю, у тебя все получится. Спасибо тебе за то, что ты мой тренер. За то, что ты вкладываешь и будешь вкладывать в меня свою энергию, свои силы. Правда. Это очень сильно важно. Спасибо вам, ребята, за то, что вы у меня есть. Я вас очень-очень сильно люблю. А теперь самый-самый главный гаденыш Зуб. Зуб. Чертила. Пиши мне, пожалуйста. Я очень-очень сильно по тебе соскучился. Правда, мы уже сколько? Мы уже лет 7 дружим. Знаешь, мне не надоело. Мне не надоели твои всякие эти приколы. И мне очень приятно от всего этого. Ну, в общем, ребят, я по вам очень сильно соскучился. Очень сильно, кстати, соскучился по шуткам Зуба. По твоим вот этим вот шуточкам. Я вас очень сильно люблю, мне вас очень сильно не хватает. Но так как скоро Новый год, я поздравляю вас с Новым годом. Ребята, вы мне очень сильно нужны. Я вас очень сильно люблю и очень сильно по вам скучаю. Что ж, желаю вам очень сильно хорошо, очень сильно весело, феерично отпраздновать Новый год. Я вас люблю.